Как вы могли заметить, огромное количество песен, ставших мировыми хитами, связано с кинематографом. Они либо написаны для кино, либо с его помощью популяризированы. Сегодня речь пойдет об очередной такой песне, которая называется «Капли дождя падают мне на голову». And just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. Фильм 1969-го «Буч Кэссиди и Сэндерс Кид» вошел в историю Голливуда как самый кассовый вестерн. Картина из жизни двух легендарных бандитов Дикого Запада получила кучу Оскаров, в том числе за музыку и отдельно за ставшую популярной во всем мире песню «Капли дождя падают мне на голову». Режиссеру Джорджу Хиллу нужна была песня, отражающая романтическое настроение героев, и он обратился к творческому дуэту композитора Берта Барака и поэта Хэлла Дэвида. Этот тандем сложился еще в 50-е и за 2 десятилетия выдал около 100 шлягеров. Хотя у партнеров были строго распределены роли, в случае с «Каплями дождя» композитор вмешался в творческий процесс поэта, предложив общую тематику песни и ее название. Исполнять будущий хит предлагали многим популярным певцам, в частности Рэю Стивенсу и Бобу Дилану, но оба ответили отказом, и в итоге слава досталась Билли Джею Томасу, популярному американскому певцу 60-х, 70-х. Сразу после выхода фильма песня заняла высокие места в американских и британских чартах, конкурируя там с такими произведениями, как «Венус» группы Shocking Blue, «Yellow River» группы Кристи и «Мост над бурной рекой» дуэта Саймон и Гарфанкель. И, конечно же, как лужи после дождя, появилось огромное количество каверов, перечислить которые просто невозможно. Seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun, and I said I didn't like the way he got things done, sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. Mais je me dis. В Советском Союзе песня «Капли дождя падают мне на голову» получила широкую известность благодаря исполнению французского певца Саши Дистеля, выходца из семьи русских эмигрантов. Дистель снимался в кино, вел телепередачи, писал песни, но знаменит был своими романами с известными актрисами и певицами, такими как Бриджит Бардо и Жюльет Греко. Сингл с «Каплями дождя», пожалуй, стал главным достижением Дистеля. В 70-м он опередил по количеству проданных копий даже оригинал Би Джея Томаса. Удачно сложилась не только эстрадная, но и кинематографическая судьба песни. «Капли дождя падают мне на голову» неоднократно использовали в кассовых кинолентах, причем самых разных жанров: «Свадебная вечеринка», «Форест Гамп», «Человек-паук 2», «Неистребимый шпион», не говоря уже о фильмах студий Диснея и Pixar, где фрагменты «Дождя» звучат в десятках проектов. В советском кинематографе песня также засветилась в ярком эпизоде фильма «Вокзал для двоих». Секрет песни в ее романтическом настроении, которое передают и музыка, и слова. «Капли дождя падают мне на голову, все падают и падают, но эта хандра не сломает меня. Скоро счастье появится на моем горизонте». Stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me.